Сейленд-блоки, они как люди. Снаружи выглядит нормально, а внутри одни проблемы. Смотрите, какая красота. Рычаг как рычаг. Сейленд-блоки как сейленд-блоки, вроде бы ничего не разбито, не порвано. Можно ставить обратно и ехать. А вот и нет. Если подвеска издает странные звуки, сразу в автомастерскую номер 1. Сейчас мы аккуратно, по-джентльменски, выдавим эту скрытую угрозу. Выпрессовываем второй сейленд-блок. Не доверяйте красивым оберткам, друзья, особенно в автомобилях. А лучше приезжайте к нам, мы вам все разберем, покажем и починим.